Здорово, Валера. Шо, не слушаются? Да, пчелами это тебе не шахтерами командовать. У этих ты не начальник. Это уже второй рой покидает пасеку. Беду, что ли, чувствует. Я живу в Донецке. У меня тут машина, дом, пчелы. Это мой город. Алло. Еду. Еду уже, конечно. Но как я могу пропустить день рождения дружбана моего? Ты же видишь, что вокруг творится. Сколько нам тех дней рождения осталось? Куда едем? Та до лекарни. Там выбухом Викна повыглала. Сидай. алло слышишь ну не приеду я отпразднуй там хорошенько У меня двое сыновей. Старшему недавно снарядом хату подорвало. Вот и приехал ко мне жить. С женой и детьми. Бать, мы это, пока у тебя поживем. Тю, а что там Россия? Не помогла тебе. А ну, приз. Да не трогай его, что он тебе сделал. Да он чуть детей моих не загрыз. Гляньте, какой взгляд кровожадный. Это ж Кудлай, он и мухи не обидит. Все они по человеческому теплу соскучились с тех пор, как хозяева уехали. Бум! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! Бабах! я стреляла из града 122 калибра я победила а я бросил мину 80 миллиметров она все здесь завала у старшего жена из россии вот и он себе там работу нашел вот денежное дерево поставишь в новом кабинете деньги будет притягивать Тю, это весь ваш план это ты едешь не пойми куда а у меня там все схвачено кресло директорское уже меня ждет ну молодец едь плати там налоги за которые нашего батю тут убивать будут бать может все таки тоже поедешь а Таня, у меня тут пчелы так и разъехались сыновья один в россию другой в киев ну что, остались мы с тобой вдвоем за Украину. Well...